дорогие друзья, с вами сегодня как всегда Кофе, Хайперклейц и Дифа, и сегодня у нас маньячок в CSGO! Всем йоу, пацаки. Так, ну что ж, у нас сегодня вот такая вот замечательная карта. Сегодня мы с вами, друзья, перемещаемся, это Африка, или что это вообще? Вообще было название, что это Африка, так что вы сегодня в Африке, да. Вот, нычек много, телепортов много, поэтому, друзья, всем желаю приятного просмотра, приятного аппетита, ну а мы погнали! Так, ну чё, парни, все, первый раунд, Андрюха, маньяк, куда? А, и это все, ага. Не-не-не, осторожно. Хорошо, подожди, а чё я не могу? Так, во, все, нормально. Так, я понял, тут надо использовать небольшой элемент паркурчика и... Долетел. Отлично. Ну чё, пацаны, жаренькая курочка сейчас у нас получится, да? Так, Андрюх, ну мы смотри, мы на мангальчике, мы тут на шампуре как бы это, смотри. Да, смотри, нас тут поджарят сейчас. А Олег посажен. Я понял, вы на совершенно... Андрюх, ну давай, ищи, это твое племя как-никак, давай, ты же должен знать. Опа! О, пацаны, здорово. Ну здорово, говно пришло, пацаны. И чё? Священный огонь инквизиции, да? Это жертвоприношение вообще-то мы сейчас делаем, понимаешь? Андрюх, это жертвоприношение самому главному маньяку. То есть тебе, Андрей, это все посвящено тебе. Стой, иди сюда, Андрей. Теперь песенки вокруг меня ходить, Так, давай. слушай, Паша, ты не знаешь точно как... Священный огонь инквизиции. Нет! Я тебя сожгу, давай. Нет, Лёша, нет! Уходи оттуда! Лёш, не надо! Давай, нормально. Лёх, уходи оттуда! Лёх, нет! Ты песенки должен петь, Андрей. Какие песни? Какие ритуалы, пацаны? О чем вы вообще говорите? Уходи, Лёха, уходи оттуда, Лёха! Что вы делаете, пацаны, а? Иди сюда, Паша, иди сюда. Какой Паша? Пойдем, Олег. Какой Паша? Я вот он. Какой Паша? Ты зачем ушел с огня? Я иду на Зачем? огонь. Ты нарушил Иди на огонь, иди на традицию огонь. ритуала. Давай, Иди на Лёх, огонь Лёх, обратно, сюда, Лёша. давай сюда. Леша, иди на огонь обратно. Да встал, все Давай, нормально. всё. Не, ну не надо. Давай, священный Андрей, ну огонь. отпусти Я его. умираю. Ну что он тебе плохого Священный такого огонь сделал? инквизиции и все. Он не верит в моих богов, все. Андрей, нет! Лёха, беги, брат, спасайся! Зря. Лёха, беги, спасайся! Ты понимаешь? Нет, ты зачем друга моего зарезал-то, а? На пути. Ты зачем друга моего зарезал? Нет. Иди сюда, Олег, все, Олег. Иди Нет, на костер, нет, Олег, на нет. костер. Вчера что Паша за Нет. тебя бегает, а не на Отдай ногах. мне Пашу, я тебя Так он за Так тебя он за тебя бегает. бегает! А что за камень такой тут валяется? Так, ладно, я пошел в Олег, кусты, Олег, в ты кусты, в последний, кусты, Олег, в кусты. Что там будешь делать? Уйдет. Хватит Ты кого преследовать озеро, меня! братан. Я здесь каждый Хватит угол знаю. преследовать меня, отстань! Я здесь каждый угол знаю, Отстань! все стоять, остановись, Олег. Нет, Давай, нет! Стой. Нет! Олег, А, все. туда нельзя Олег, прыгать? прощальные слова. О, сзади, смотри! Что там сзади? Нет, сзади мешать! Ну даже Молодец. безысходность, понимаешь, да? Так, пацаны, продолжаем. А Где этот маньячок-то у нас и Лёша. О, Андрей, погнали со мной. Смотри, Погнали, помнишь, что мне погнали. показывал? Вот тут вроде Давай, картошка давай, была. давай. Во, Паш, давай с нами. Вот это Олег, другое уже нормально. А дело. ты думаешь, он не догадается? Я думаю, что Лёша не знает, как сюда попасть. Я думаю, что Лёша, ну сейчас узнаем, пацаны, сейчас узнаем. Паша, смотри, с погодите. маньяка А ты в курсе, что Чё такое? Чё Паша с такое? маньяка ушел без... Ну чё, Лёша, знаешь, как сюда попасть, нет? Смотри, граната. Это что за гранаты прилетают такие? Не надо, Кинарик, не кинарик. надо. Это бомбочки такие сверху прилетают, да? Ну да, Вы да, знаете, Не, да. мне на реально дереве. интересно, Лёх, ты знаешь, как сюда попасть или А нет? ты знаешь, На Олег, как дереве? спуститься отсюда вообще? Самое главное, знаете, что, пацаны, написано было, что на этой карте 27 нычек. Но знаю я 27? только 3 нычки, а где все остальные, я не могу понять. Олег, как спуститься? Да зачем Мадэ. нам спускаться? Мы тут Слушай, постоим. хороший вопрос, Андрей, да. Мадэ. Интересный вопрос, Да интересный не надо, вопрос. не надо А, спускаться, кстати, я всё. отсюда вижу 2 А что, нычки, Леша смотри, вот обиделся? впереди. Смотрите, Леша Мадэ. обиделся. Не, Лёш, не обижайся, ну Лёш, Лёш, Лёша. А, у него Ну залагало. Лёша. Чё ты стоишь на Ну, месте-то, Я а? думаю, А пацаны. ты можешь повернешься назад, во. посмотришь, Да нет? я думаю, не отвлекай меня. В Так смысле? Вот мы наверху, Лёш. Лёш, сюда, сюда, к нам. Ну, Лёша, смотри, вот, на. вот мы сидим, Мы тебя да. уже давно ждем, давай сюда к нам. Что-то он И какой-то, пацаны, балдеж. тупенький. Я скину, Лёша. Он что-то Бля. тупенький какой-то, пацаны. Дайте гранаты, сейчас надо закидать его. Лёх, что, все нормально, не? Я прописываю кое-что. А Тебя что не за хватает, Подожди, что он там? старичок. Подожди, что он там прописывает себе, а? Смотри, как он лагает, а? Это ты все лаги прописал? Тихо. Пацаны, уходим, у него оружие.
У аборигенов нет оружия, у них копье только. Где твои копья, а? Где твои копья? У нас вообще-то в племя с что вы оружием геи, нельзя, это ничего не это значит. правило такое. Ой, кстати, Где надо пики брать оружие. точеные? Опа, пацаны, он сверху стреляет, смотрите. Ой, Опасный, опасный. Вон, смотри, он Алёша. прыгает, он прыгает. Ну, сука. Опа. Подставь, слышь? Сразу говорю, если я в голову попаду кому-то, я не виноват. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Леша, не надо. Не надо! Прекрати, Лёша, Леша, понял. не надо, Леша, прекрати. Лех, смотри, Лех, хочешь дай подсказку? Смотри, чтобы попасть Пацаны, сюда, тебе надо добраться до мусорки на другом берегу. Жертвоприношение, пацаны. Нет! Не умирай. Жертвоприношение. Нет, нет. Какое же это приношение? О чем ты? Все на огонь инквизиции? Пацаны, гол за мной, гол за мной, гол за мной, гол за мной. Куда? Пацаны, гол за Ой. мной. Пацаны, вы конченые. Смотрите, я тут нашел еще одну контент нычку, делал. походу. Ай! Нет! Нет, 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 нет. Так, Я сюда. спрятался, все, все. Да. Я видел, Пашка, Вот ты сюда. спрятался. Да я вообще Вот думаю, сюда. Апельсинчик, апельсинчик. Да не надо, Леша, Здорово. я тебе дам его. Так, О, Леха, у меня гранат осталось где-то найти только меня. Да это я найду сейчас изи, смотри. Ой, ой, ну давай, посмотрим. Ну вообще ты уже должен видеть меня, как бы, да. Так, Классный бросок, Леха, кстати, очень классный бросок. Леша, чисто бросок. Ну давай слабый, посмотрим, чисто. давай посмотрим. Как же Бросок сюда кобры. как же сюда забраться? Слушай, давай подумаем вместе. Давай, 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 давай. Ну давай. на изи, смотри, Олег, Ну, давай, Леш, давай, забирайся давай, по лесенке, давай, да, забирайся. Да красава. нет! Беги, беги, беги. Нет! А, камень! Я в камень упоролся! Пока. Пацаны, за мной, за мной. Так, за а мной у тебя сюда. дычка куда, есть куда, тогда, куда? Леха? У Надеюсь, меня надеюсь, что есть. надеюсь, телепорт. А, телепорт. Даже Потому что так, ну Паша давай. самый Идёте сильный сюда. из нас На, маньяк. бам. Нет, пацаны, стой, я упал, упал. Да заткни. Сейчас, сейчас. О, так, а чё? Паша прямо самый Опа. стрёмный маньяк такой. Фига. А, ну слушай, теперь я понимаю, походу, сколько тут, походу, на деревьях только и Страшный прятаться, да? чукан такой. Нет, давайте, Амбе, давайте проверим, давайте амбе. проверим. Мне интересно, Паша нас вообще найдет или нет? Ну, то есть он как выходить будет, увидеть нас или нет? Кривыми зубами. Так, ну чё, Паша, а чё он с СВП, посмотрите, Не, выходит, самое главное, с Чё? СВП. Стой. Смотрите, А, вышел потому такой, что у тебя приглядывается там. Нет, нет, даже не думай, только попробуй стрельнуть. Нет, Нет, зачем? Ты, Лёг, зачем прыгал вообще вниз-то, а? Я думал, мне Ну, пощадить. да, да, Шо, Ну зачем пощадить? вот это самопожертвование? Вот зачем? Вот для чего вообще это надо? Так, а где еще? Так, Смотри, он Андрей, думает, а как смотри, отсюда? он делает Он вид, что думает, думает. как же сюда попасть, да? Да, Так, ну ну как слушай, бы мне сюда кажется, тут попасть? еще должно быть где-то неподалеку. Он делает нычки. вид, что он думает, что ему Делает, есть что он знаю, умеет что это думать, никто что он не умеет услышит, но Паша думать. гей. Не-не-не-не. Так, и чё, тварь. где? Не, смотри, он не догадался, отлично. Он ушел, да? Ушел, Я ушел. знаю, Не, что он не ты ушел, никто он не послушал. ушел. Андрю, прыгает гол за внизу. мной, гол за мной, гол за Парень. Он мной. внизу прыгает. Е. Да он не получится туда, что он Кто делает? услышал, молодец. Вот смотри, давай посмотрим, вот давай, что он делает? Ну что он сейчас Ну, делает? Он смотрит, ничего ж сидит не на нас. сделает, Стоит, ничего ж не смотрит. сделает. просто. Нога чешется, сейчас я почти. Паш, давай подсказку дам. Смотри, чтобы попасть сюда, тебе надо на другой берег найти мусорку, залезть в нее, и там телепорт. Ты знаешь, где Я в мусорка мусорку там? не полезу, слышишь, я что, себя на полке нашел, что это? Что это? Ой, Андрей. Олег, ты где? Олег. Андрей, Это Олег. Андрей, вот, ну вот, Олег. Андрей. Где? Мало времени. Где? Да ну блин, А, вот вижу. давай, погнали быстрее. Давай. Он бежит, давай. всё, он Да бежит, всё. нет же. Олег, Нет. Так. Олег, Я убежал. а почему он стреляет? Так я не знаю, он вообще офигел, слышь? Где Кто копия, тебе я не дал право понимаю. По таймингу, как говорится. Стой, смотри, у меня тут коробки есть, как бы, смотри. Так, подожди, Ну. кидаю, как я сейчас тебе в лицо копье кину, смотри. Тут должен быть на телепорт. смотри, на На месте Навес. стоишь. Давай! да. Смотри. Нет, стой! О, Ну чё, Ну ты тут меня серьезно выстрелил? нет Подожди. никакого Отдай телепорта. мне копье, отдай копье, я еще раз попробую в тебя. Так, хорошо, давай. Копье, А, да? держи. Давай. Всё, выше. А, я на МП рестарт нажал. Дебил. Случайно. Так, это, Паша, еще раз маньяк, пацаны, я нашел крутую нычку. Идем Мы за должны в мной. дырку идти, Идем да? за мной. А мы с Так, Андреем пойдем так. где-то здесь, погоди, стой. Держи телепорт. Во, пацаны, все, я тут. Во, красавчики, молодцы. Нифига себе. Все, вот теперь у нас реально получается жареная такая вот курочка. А Паша должен нас теперь найти. А чё, Так, подожди, мне стой. нужно- А где Андрей, Лёша? а где Всех Лёша? Лёша! Леша, я знаю, Лёша! другой А ты не хочешь к нам присоединиться, нет? Вообще нет желания? ЦУТ. Здорово, терминатор, что ли? Link over Не, ну давай ты- standard а, index range. Подожди. То же самое. NJ. А куда Паша пропал? Мы Квест все пропали, покинули. Пропали, Олег. В смысле, пацаны, вы Всё, куда давай все там повыходили? Чё за Давай там. приколы?
А чё Леха вышел? Пацаны! Я Нам кикнул из кайф игры вообще хакнул. полностью вылетел. Ты нам Чего? сломал КС-ку. Ну чё, пацаны, а? Спрятались, я надеюсь, да? Опа, опа. Так, кого это я уже, как понял? Так, ой, здравствуй, так-то Паша, Олежек, здорово. не надо Ну сразу, что, Надо. Паша, надо. плохие новости. Надо, он знает, как надо, туда попасть. надо, Он знает, надо. как туда попасть. Паш, я беги. знаю, как туда попасть. Опа! Опа! Паша. За что? Так, Паш, За мы в что? прошлом раунде тут прятались, ты чё? Так, а как Почему отсюда ты, Паш, выйти? такой слабый, Всё, а? серьезно? Отсюда вот Ну, так вот да, можно у меня, простенько было блин, выйти? проблема. Так, слушайте, а Лёша мне... Так, подожди, я кого-то вижу. А я кого-то Нет, вижу? пожалуйста, дай песню. Я тебя умоляю, пожалуйста, Олег. А, что Пожалуйста. такое? А что такое? Ну, пожалуйста, Олег. Ну не давай, трогай меня. иди, беги, спасай. Спасибо. Опа! А тебя я тоже нашел. Здравствуй. А ну вернулся быстро, а ну иди Я сюда. спрятался, Лёх, я я ж устал. догоню. Лёша, я ж догоню. Оп. Говно поросячье. Так, ну чё, Всё, осталось найти только последнего. Пожалуйста, Олег, не надо, Андрюха, Олег, пожалуйста, где не ты надо. можешь сидеть? Подожди, В помой в туалете? своей Помойке. естественной- Так. своей естественной среде, Андрюшка, Подожди, среди- Олег, пожалуйста, не надо, Серьезно, не что ли, надо, там? Не надо. Не надо, пожалуйста. Ну давай, даю 10 секунд. Раз, два, три, четыре, пять, Давай, 7, 8, давай. 9, 10. Все. Правильно, 5, 8, 9, 10, так быстро секунды. Ну ладно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Нет, это 7, 8, 9, 10. Ну что ж, маньячок вышел искать Андрея. Так, Андрей. Почему ты мне шанса не дал Так. А ты не просил? Андрюх Я что, попросил нормально, сразу. убивай меня. Нормально. Лучшая нычка на планете. Просто. Да, вообще. Нычка Да. маньяка, ну. Он туда никогда не догадается в жизни. Так, погоди. Слушай, у меня есть одно предположение. У меня есть одна, так сказать, мыслишка. Ну давай, какая? Пускай он это... Ну не надо, ну отстань от меня, пожалуйста. Ну нахуй ты мне пришел. Так, Андрюх, смотри, тут холодильник. Так... Блин, Хорошо. Ты чё делаешь, а? Хорошо, Ты- давай- монитор да- где? Давай Монитор последний где? шанс, давай последний Монитор отдай. Монитор шанс. положи сюда. Валяется он, как банан. Где он? просто. Нету монитора. Где монитор Вон валяется? валяется. А, Нету где монитора здесь. Он исчез. Ну Как извини, куда ну, исчез, Я слышь? ногой наступил. Дай мне еще 10 секунд, я Давай, спрячусь. давай. Всё, быстренько, давай. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, Да 9, это 10. быстро слишком. А все, у нас вот такие 10 секунд, понимаешь, ускорены. Не надо. Курочек Что не память надо? мне тут. С кем тут петухи, тот петух. Мгм. Да не надо, да отстань от меня, ну пожалуйста. Кто тебе А, все, вот ты не знаешь здесь, все отлично. Нормально. Так, ты здесь? Что? Иди Что? на губ петухов. Так, а где Андрюшка? Что? Петухов около него. Подожди, в смысле? Я в своей. Ты ж правильно все сделал, что ты? Я в Погоди, своей- в смысле? С другой стороны. Я в своей. Погоди, естественной среде, стой! всё. Олег меня потерял? Отлично, все, наконец-то. Что? Ты где, Андрей? Я не могу понять. А, вот ты где! Вот ты, сладенький, а! Вот ты где! Тупо без Андрюшика. Ну что ж, дорогие друзья, на этом наша сегодняшняя серия по маньячку в CSGO подошла к концу. Я надеюсь, она вам понравилась. И поставили лайки, Нет. подписались на все наши каналы. Ну а с вами сегодня были, как всегда, Кофе, Энти, Файк, Лейнс и Хайбер. Всем до скорой встречи и всем пока-пока. Покусики, Покусики, кукурузики. Да, всем пока. Эй.